Когда в морском пути тоска грызет матросов, они, дозужий час желая скоротать, беспечных ловят птиц, огромных альбатросов, которые суда так любят провожать. И вот, когда царя любимого лазури на палубе кладут, он с нежных два крыла, умевших так легко парить навстречу бури, застенчиво влачит, как два больших весла. Быстрейший из гонцов, как грузно он ступает, краса воздушных стран, как стал он вдруг снишон. Дразня, тот в клюв ему табачный дым пускает, тот веселит толпу, хромая, как и он. Поэт, вот образ твой. Ты также без усилия летаешь в облаках средь молний и громов, но исполинские тебе мешают крылья внизу ходить, в толпе, средь шиканья глупцов.